Если завтра вы сможете организоваться, то у нас есть возможность как-то постараться, по крайней мере, вернуть это все вместе, эти деньги. Предварительно звоните. Алло. Все, давай, Алексей, все остальные подходите, снимайте, показывайте лица мошенников, снимайте. Очень. Так, ты, я, я тебе сейчас скажу, кто я такой. Всё. Мы на ты не переходили. Давай я сюда. Снимайте, мы сюда. Снимайте. Снимайте, мы с я его не Никто не помещение, пока последний человек не получит деньги. Никто не покидает помещение. Никто. Сейчас первый этап. Первый этап. Слушайте, первый этап получайте деньги. Второй этап. Они вторую копию договора отдают вам. Не посчитайте на улице сейчас, Улица, закрой рот, слышишь ты, улица. Тише, пожалуйста. Я приехал, я же знаю, куда, же работать. А меня не вернули. Давайте другой экземпляр пожалуйста. Теперь введь это. там данные паспорта, идите Это все. Не заберите камеру, закон про прессу. У них есть свидетельство про регистрацию. Я вас спрашиваю, задаю вопрос. У них...

Лицо его снижает. Я вас не отдам, потому что не я начальство, вы мошенники. А ты не быкуй! свидетельство с Давайте, давайте. Откуда я вам возьму, если вы не там и все люди, которые поняли сегодня, все, я все пораздала, где я вам возьму? Не знаю! Это... Будет еще много кто созваниваться, и будем мы еще много раз приходить на ваши деятельность. если вы будете так вести себя. Грубо. Куча людей залетела в офис. Устраиваться на Тут работу. Тут мошенники! Сейчас все в офисе. Приезжайте, пожалуйста. Адрес у вас 30. Ох ты, петушка. А? Кто тебя еще трощит? никуда не уходите. Помещение, покуда последний человек не получит деньги. Это не Приехала у меня мать, инвалид. Я приехала заработать. Копии осталось, Сколько у них осталось паспортов. И сколько они еще кредитов наберут. Девушка, девушка спряталась. Просто люди мирно просят. Люди мирно просят. Ну это я вас вызвал. Я вас Вы первый раз видите, да? Нет. Я никуда Которая не убежал. Это а, же, те же люди, да? да, да, здравствуйте. Ребята, так я сейчас напишу заявление, что вы делаете... Уважаемый, то, что ты мне хамил там, -то, ну, я тоже прекрасно все напишу. Что условия? Возвращайте. Да. Ну, он выйдет и все вам да. расскажет. Ну, Подождите, вот ну, давай, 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 закрой давай, закрой, вот. давай, все, давайте возвращаем еще одного человека. уважаемый, я знаю, что это вы это сильно Я вот я, я не, не надо. надо. Ну так не, не надо это трогать. Я не надо, честно. Я не надо. Давайте он вам сейчас выйдет. Вы не его Еще раз говорю, я на канале. Я сейчас закрою. Я свидетелях не буду, а что вы, преступление. Я вот так, я ему верну и все. Вот, возвращайтесь. Замок есть, есть, есть значит, закрыт. Но все равно это, это ж ее экземпляр на всякий случай. Да, мама. Я, я... кидала.